Так, всех приветствую, кто есть сейчас на стриме, и тех, кто в записи его когда-то будет смотреть. И также тем, кто вдруг смотрит стрим, но ничего не пишет. Всем вам тоже привет. Привет, Игорь, привет, Азель. Вам отдельный привет. Продолжаем. Hollow Knight. А что же еще? Кто-то удивлен, что у нас опять Hollow Knight? Я не удивлен. Не опять основа. Hollow Knight. Вечерний стрим. У меня с собой чаек. Все, что надо для счастья. Разве нет? Согласны? Продолжим с того же самого момента, естественно. Откуда же еще? Я без вас вне стримов не играю вообще. Так, я сразу лучше отойду отсюда, то сейчас буду читать чат и слушать эти хрипения этого рогача не хочется. А печеньки? Печеньки тоже есть, а как же? Только еще не открытые, там лежат сбоку, дожидаются своего часа. Попозже откроются обязательно. Привет, читал мой первый комментарий? Да, читал, но не смотрел. Не смотрел вот эти тайм-коды, которые ты там вставил, конкретные моменты, о которых ты там говорил. Так что я не уточнил, что там и где это было, о чем ты писал. Форум пропал? Ничего, я никуда не пропал. Здравствуйте, здравствуйте, всем здравствуйте. Да, интересно, почему у него нет активности. Еще на прошлом и не только прошлом стриме, наверное, было такое, что он больше всех, наверное, писал в чате, а потом я смотрю его в этих топах активных пользователей вообще нет. Как это работает, я повторюсь уже в который раз без понятия, что с этой штукой. И как она правильно работает, что она дает, я не знаю. Привет, стендов. Добро пожаловать. Я, кажется, тебя впервые вижу у нас. Не знаю, я этот аккаунт недавно сделал. Может, это от этого зависит? От того, какой новый или старый аккаунт? Возможно. Я не знаю. А то написал сообщение и первое место сразу. Ну да, странно. Странненько. Такс. Можете пока там рассказать, как ваши дела, настроение, что делали сегодня и вот это вот все. Завтра понедельник. Для кого-то это очень печальная новость, наверное, а для кого-то, наверное, нет. Сегодня воскресенье, а я пока вы это, может, будете писать, я пока говорю наши планы на сегодня очередные. Как я и говорил на прошлом стриме в конце. Сейчас повторюсь. Сегодня я хочу котлован, наверное, посмотреть. Теперь мы вроде как можем там все нормально посмотреть. По крайней мере, путь из глубинного гнезда, из-за этого фуникулера нам теперь стал доступен. Это раз. Потом королевский сток, когда смотреть, доисследовать то, что мы там пропустили, это два. В том числе вот то деревце. Потом в глубинном гнезде там был босс раз и босс 2, который грязящий. Вот это еще. Там еще внизу, вот возле фуникулера, еще какой-то проход есть. Это тоже. Потом локация с медузами. Вот еще что. Ну и на крайняк еще есть вот эти вот... как они? Духи или какие-то там штуки для DLC, которые нам надо собирать. Пассивно. Если я буду где-то по пути там бежать, то можете напомнить, чтобы я этот амулет активировал и по пути забрал этого духа очередного. То мы там одного уже забрали на прошлом стриме, еще надо. По пути, когда соберем, тогда и пойдем к боссу, как я и говорил. Так, для кузнеца нам надо еще одна руда. К бабке мы в прошлый раз сходили, она нам открыла вот эту штуку, которую я, кстати, хотел сегодня протестировать. Вот эту врата грез. Это мне сказали вроде как телепорт какой-то, убер прикольный, убер мощный. Можно где-то, как я и планировал, возле какого-то метро поставить и потом отправляться в какую-то отвратительную локацию, где нет лавочек вообще никаких. И будет, наверное, удобно.
Если это так работает, как я понял, как мне сказали. Вот теперь я доволен. Я про DLC. Ну, кто б сомневался. Ну, конечно, кто б сомневался. На чем ты закончил? Я закончил, что мы сходили к бабке, отдали ей... Сколько мы там уже собрали? 900. Да, 900 сущностей. И она нам теперь сказала собирать 1200 сущностей. За это нам дала врата грез. И что-то там еще за 700. А врата это за 900 она нам дала. И все, и на этом мы закончили. Я приехал сюда, в город слез, чтобы отсюда я хотел направиться как раз в Королевские Стоки, наверное. Оттуда походить там как раз по стокам, к боссу тому прийти к той. Опять забыл, как она называется. Какая-то там матка. Которая жуков рожает, короче. Вы поняли. Ее победить, там посмотреть те места, где кислота слилась, или еще какие-то там места. Потом вот это деревце, спуски, потом котлован. Ну и далее, как я уже сказал. Вот. На этом я остановился. Стендов. Ты еще с нами? Расскажи, как наткнулся на меня, если ты у нас действительно впервые. Играл ли ты в эту игру, или уже прошел ее давно, или несколько раз даже, или Silksong уже проходил даже, или вообще впервые смотришь ее. Вот он гнездо закончил почти. Да, мы весь прошлый стрим, ну почти, проходили глубинное гнездо, я там почти все просмотрел, остался у нас босс грязящий, остался там скрытый босс, ну может он не такой уж и скрытый, возле грибных пустошей, вон там слева от метро, возле вокзала Королевы, и еще где-то я там в самой локации где-то пропустил, мне говорил в комментариях Игорь, какие-то скрытые стены и еще что-то. А еще я вижу, внизу есть проход, который надо осмотреть. И вот возле деревни Богомолов еще какой-то проход вверх есть. Но мне кажется, там надо двойной прыжок. А на старых всех локациях я тоже уже не помню, где я что-то, может, пропускал или новыми способностями что-то где-то мне открылось, может быть. Не знаю. Так, я пока, наверное, иду в сторону истоков. Достаточно неплохо так прошли. Да, можете сказать, на каком я этапе? Там где-то половину игры прошел, или больше уже, или я где-то ближусь к финалу какому-то, или я еще меньше половины даже прошел. Чтобы я более-менее сориентировался. Врата ставишь, можешь телепортироваться к ним. Ага, значит я все правильно понял. Какая же прекрасная меланхоличная музыка. Да. Пока что вот эта локация город слез для меня одна из самых прекрасных. Прям тут и дождик шумит, все как я обожаю. Засыпать под звуки дождя. И музыка хорошая. Не то, что всякие там глубинные гнезда, стоки и грибные пустоши, где там мобы мерзкие и музыка мерзкая, либо ее вообще там нет, и тишина. И котлован тоже. Не очень. Еще говорили, что есть снежная локация, до которой мы до сих пор таки не добрались. Я в предвкушении жду ее очень сильно. Мне в землях упокоения больше понравилось... Это тоже хорошее. Земли упокоения типа тебе понравились. Ну, тоже, да, нормально. Но по сравнению со стоками и гнездом глубинным, это еще рай. Здорово, Алихан. Откуда добрался? В смысле, откуда добрался? Я вот буквально только что планы и небольшие итоги подводил. На чем мы остановились на прошлом стриме и что мы сегодня хотим делать. Так, интересно, я вот тут слева могу пройти?
Судя по карте. Судя по карте, там вроде есть проход в эту... Стоки. А-та-та-та-та-та-та! Верните меня, пожалуйста. Блин. О. А, да, я тут был. Тут мы спустили кислоту, тут был босс. Отлично, тогда мы вернулись куда надо. Правильно ведь? Да, сейчас вниз, потом направо, потом вниз. Потом слева босс. Отлично. Начнем отсюда тогда. Больше половины, думаю. Процентов 60, вероятно. Ага, значит еще несколько стримов, как минимум. Это вы считали вместе с DLC или без? Тут еще снежная есть. О, я прямо жду ее. Вот это, наверное, будет моя самая любимая локация. Пока что, наверное, самая любимая это вот эта слезливая с дождем. Вот как будет снежная, наверное, я сразу ее начну обожать. Как получить синему маску? Это вопрос не ко мне точно. Я без понятия еще насчет такого. Едва ли тут длинные DLC? Да я наслышан уже, да. Так, не сюда мне. А еще у нас 1200 гео. Блин, надо было, наверное, сначала вернуться в Грязьмут. Да, Грязьмут. Не Грязнополь. И купить там осколок маски как раз таки, или что-то типа этого. А то сейчас буду опять бояться потерять эти 1200 валюты. Хотя нет, наверное, не туда. Тут прохода вниз нет. Странно. Угу. Вот сюда. Хотелось бы сегодня уже наконец-то получить двойной прыжок. А то у меня пока только, наверное, его не хватает, чтобы спокойно по локациям бегать. О, мы теперь этих жучков летающих ваншотаем. Если с тем боссом это также будет работать, тогда это будет уже другое дело. Ну, конечно. Про салюбру и ее ячейки амулетов не забывай. А я забуду, скорее всего. Вот это подстава была. Так, внизу там ничего нет. А тут вообще ничего и не было, что ли? Так, ну я вижу там монетки, но я туда боюсь добираться. Но нет, не буду рисковать. Оно того не стоит, наверное. Тихо. Но тут я уже точно не был. О, нет, опять паркур сейчас будет.
Мгм. Я случайно. Ну вот ведь неповоротливые. М. Тухлое яйцо. Надеюсь, там внизу ничего нет. Нет. Лишь доказавшие свою доблесть в бою войдут в эту рощу, защитник. Канализации Миядзаки. Самые легендарные, самые мерзкие. Это навозный защитник писал. Помним такого, знаем. Так, идти наверх или пойти там направо? Бессмысленный тупик. Благо болото замедлением и ядом здесь нет. Ну, хоть на этом спасибо. Так, что-то мне это не нравится. Много места — это всегда означает много проблем. Тут не пройти. Но я так и думал. Это было парирование. Мы уже встречались с подобной засадой из жуков. Ну да, это уже не так страшно. Слышу гусеницу. Роща Измы. Так, мне кажется, я куда-то не туда уже ушел. Там был проход еще наверх. А теперь вообще уже другая локация. Куда-то вниз. Что это? Поглощено слеза Измы.
Отталкивает кислоту, теперь можно плавать в кислотных водах, не получая урон. Оу. Вау, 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 вау. Серьезно. Йоу. Теперь я крут, теперь имба. Правильно пошел? Вот, видите, когда реально ощущаются первые впечатления, когда ты не ожидал вот такого сюрприза от игры, крутой способности. И никто мне не заспойлерил ее, что вот сейчас будет вот что-то, вот сейчас будет. И ты сразу уже никаких ощущений таких не испытываешь. Мне бы лавочку. О, мы обход сделали. Отлично. Тогда давайте теперь реально сходим тут сначала вверх, а потом это дерево измы. Еще посмотрим. Опять какое-то пустое место бессмысленное. Либо я что-то там не заметил. Жаль, что про даблджамп знаешь уже. Ага. Но я не знаю, где он. Где его найти. Так что еще может будет сюрприз. Даже если мне и говорили, может я и забыл. То хорошо. Привет, Мукуфан. Добро пожаловать к нам. Один раз говорил, где он, но уже забыл. Вот и хорошо. Извините, что заспойлерил. Не надо такого делать. Тем, кто новенький только что зашел, предупреждаю, спойлеры и подсказки, пока я, по крайней мере, не попрошу, в большинстве случаев не приветствуется, мягко говоря. Что мы тут ноем? Пантера. Ах, какой сюрприз! Вечная Эмилития. Или Эмилития. Какой сюрприз. Ко мне не часто заходит. Давненько никого не было. Может быть, несколько столетий? Надеюсь, я еще не растеряла манеры. Что это было? Что сообщения удаляются сами по себе. Там были спойлеры, а потом бегом удаляются? Мне кого-то забанить или что происходит? Ты грязящих убил? Нет. Я еще ни одного не трогал. Пока. Что? Надеюсь, я еще не растеряла манеры. Видимо, даже снаружи чуется мое благоденствие. Да-да, я известна среди высшего света Хеллунеста. Ну, была известна когда-то, пока эти кретины не отправили меня в изгнание. Тебе уже приходилось видеть моих бывших товарищей, не так ли? Это они снаружи. Их пустые тела бесценно ходят по улицам, а я все еще здесь, живая свидетельница их бесславной гибели. Ах, как же я счастлива. Порой судьба подносит поистине прекрасные дары. Как же оперативно удалили сообщения. Ну, смотрите там мне. Не балуйтесь. Кстати, есть скейп, где к Лунеру без даблджампа можно запрыгнуть. Я таким не пользуюсь. Я всякими читами и прочими секретиками, всякими такими лайфхаками я не хочу пользоваться. Когда доступна мне станет какая-то там определенная нужная способность, тогда я только туда и пойду.
Не раньше. Я не хочу вот этим вот пользоваться. Также мне говорили, когда нужен был или паркур, или как раз таки двойной прыжок. Но вместо этого меня заставляли вот этими ударами вниз биться мобов, чтобы там куда-то допрыгнуть. Это было то еще удовольствие, и я из-за этого немножко душился. А оказывается, там просто нужно было подождать двойной прыжок. И не выделываться. Тебе сказать, где даблджамп? Ни в коем случае. Запрещено. О, шарафану. Как же все-таки прекрасна жизнь. О, Да, прекрасно. Так, где я? Ага, понятно, где я. Давайте, раз мы тут недалеко, вернемся в метро. Я хочу потратить свои деньги, чтобы не бояться за них каждую секунду. Что будет, если скажу? Угадай с 3 раз. Угу. Роща измы теперь у нас обозначается. Тысяча рублей на карту. Первая попытка неправильная. Я вообще прошел 5-й пантеон на телефон. Не шарю вообще, что такое пантеон. Ноль спойлеров, первое впечатление важнее. Согласен. А, мне надо 1500. Черт. Ну идем быстренько подкопим. Быстренько, сказал я. И сейчас это быстренько будет длиться очень долго, как всегда. Да, я, если что, первый раз прохожу, поэтому спойлеры и всякие не очень тайминговые подсказки ненавижу. Психологическое мучение столом и картинами. О, опять ты начинаешь. Только мы позабыли об этих картинах и столах. И опять начинается. Так, надо же фармить, что я их убегаю от них. Так, еще всего лишь навсего 91 монетку. Надеюсь, ему урон наносится, или я все это ему щит просто зря потратил. Я сейчас вообще помру. Жесткий тип. А что за картины и какие столы? А это надо тебе посмотреть финальный стрим по Horizon. У нас там целый стрим был мемный из-за этих всех шуток со столом, картинами и тильдой.
Так, а тут разве были мобы какие-то? Не помню. Блин, кажется, не было. Ай, Ooh. можешь у Салюбры ячеек купить. Напомни, кто такая Салюбра и где она. Может, куплю. Ooh. Тебе сколько осколков надо? Осколков маски 2. Черепки сосуда 1. Фламугулу перепутье. Она их продает, что ли? Опять что-то забыл? Ладно. Я думал просто потратить эти 1500 на тот осколок. Нет, нет, нет. Сейчас еще умереть. Самое то, что надо. Что тебе подсказать, не могу тихо сидеть. А вот ничего, сиди тихо. Смотри, наслаждайся игрой, музыкой или что там тебя больше интересует на стриме. Подсказывать, по крайней мере, пока я не попрошу что-то или что я не пропущу какую-то мелочь, что не рекомендуется. К тебе, Игорь, это тоже относится. Вот это. What, darling? А, свирепый сброд расположился неподалеку. Это ведь твоих лапчонок дело. Их запах мне не по душе. Запах этот из далеких мест, незнакомых даже мне. Нет, это Джиджи. Так, а какие одежды они носят? Пестрые, безвкусные и угрожающие. Но я в любом случае вот это еще не читал от нее. Они что-то прячут. Подумаешь ты, зришь корень. Они не любят истину, им нравится, чтобы другим грезилось то, что им по нраву. Будь настороже, может, помогая им, и получишь что-то взамен, но кто знает, какой ценой. А, привет-привет, как поживаешь? Навещаешь меня, потому что замучила горечь? Дай-ка я взгляну на тебя. Не-не-не-не-не. А вот так? Как же долго я спала. Эти земли стали такими темными, в них так много горькой тьмы. Даже воздух посмурнел. Если я снова засну, что же, тьма проникнет сюда и поглотит меня с потрохами. Что кроме DLC попадает под это? К тому же теперь ты знаешь, что это и можешь по дороге их убивать. Ну да. Их это пламя? Ага. Так. Где это Салюбра, блин? В правом углу перепутья. Так, а я в Грязьмут приперся. Прекрасно. Мне надо не в Грязьмут, а в перепутье. Я их опять путаю.
Ладно, тогда делаем опять метро. Идем к ней. Если это то место, куда я сейчас посмотрел и правильно понял. А что если тебе предложение есть одно? Так, какое? Что ищешь? К Салюбрии идем. Так, я не туда опять приехал, ё-моё. Вот сюда. Левее Голубого озера, там лавка и торговец. Ну-ка еще раз. Да, вот я туда и понял. Все, значит, все правильно. Идем туда. Пришли. Здрасте. Так, это амулеты, да? А вот ячейки амулета. Вот. Я совсем забыл про эту тетку. Капец. А я еще возмущался, когда же я получу новые ячейки для амулетов, где же их брать? А они все это время были тут, а я думаю, куда мне тратить деньги? Деньги некуда тратить, а тут вот сколько еще всего есть. Капец. Берем. Опять не хватает, соточку. Ага, не, я пойду поднакоплю. Еще одну ячейку куплю. Ой-ой-ой, мне право нужно держать себя в руках. Казаться спокойной, но это создание, оно же просто божественно. О-хо-хо-хо-хо. А тут что? А тут ничего. Могу сказать одну самую имбовую магию. Не надо. Тот путь в центре перепутья открыт теперь. Где именно в центре перепутья? А, вот вижу, да, вижу. Там вот есть проходит сверх, и там я еще не был. Ага. Тогда можно как раз туда сходить, по пути как раз подформлю вот эту соточку, потом быстро сюда вернусь и закупимся, ну или не закупимся, а просто наденем амулеты новенькие, потому что у нас будет опять полно места на них. О, вот этот громила то, что мне надо. Отлично. Вот уже меньше остается. Теперь сюда.
Меня замуровали. Ай. Так, быстро убиваем вот этих, пока они не нарожали миллиард мошек. Да е-мое. А, все. Покажи там, где амулеты. Ладно, ладно. Пока вы смотрите, я открою печеньки. Вещи слева. Да то амулеты покажу, а теперь вещи. Так, тут нигде ничего не пропустил. Тут, надеюсь, тоже. Перед тем, как идти направо туда. Да. Размножаться. Понятно. Пылающее чрево. Стоимость 2. Вытягивает душу владельца, чтобы порождать на свет личинок. Личинкам не нужно есть, и они с готовностью пожертвуют собой, если их родителю грозит опасность. Не хочу этим пользоваться, извините. Но пусть будет. Отлично, все, заодно и накопили монеток. Можно возвращаться к той тетке. Хочешь секретку покажу? Не, не хочу. Я ничего не хочу. Ничего мне не надо подсказывать, показывать. Вот это все. Угомонитесь.
Этот самон еще и ману тратит. В общем, да, такой себе амулет. Вот и я и говорю. Он меня не сильно заинтересовал. Отлично. Теперь буду знать, что тут еще куча амулетов есть. И ячейка еще есть за 1400. И еще есть осколок там грязь-мути за 1500. Все, теперь мне есть на что-то, на что копить и тратить деньги. То я уже начал бояться, что мне некуда их тратить. Ну не тут-то было. Такс. У нас 3 ячейки есть. Сейчас будем выбирать. Так-то прохождению никак, по-другому ты не узнаешь. Все я узнаю. Такс. Этот. Рой Моши, который подбирает брюшной ген. Нет. Крепкий панцирь. Дольше остается неуязвим, когда получает урон. Интересно. Ловец душ. Больше душ. Ну, такое. Только для фарма. Пожиратель душ. Очень дорогой. Не хочу. Трюкач. Не. Или ловкач. Вот, Азель, ты говорил про ловкач и трюкач. Носитель может чаще передвигаться рывками, даже делать рывок вниз. Вот про это ты говорил, да, синий? Про трюкач. А ловкач просто скорость бега. Вот ловкач нет, а вот трюкач интересно. Привет, Оливка. Добреньких вечеров. Как твои делишки? Кстати, я забыл тебя спросить в прошлый раз, как твой этот отпуск закончился? Как тот последний день прошел? И как работа началась с понедельника? Все ли хорошо? Неделя вот уже прошла целая. Уже воскресенье, завтра уже другая неделя. И как там спустя отпуск ощущения? Трюкач прикольный, да. Но пока звучит нормально, наверное, вот этот трюкач. Дальше. Песнь гусеничек. Исполняет душу при получении урона. Тоже очень интересно звучит. Тяжелый выпад. Увеличивать мощь гвоздя, позволяя отбрасывать пораженных врагов. Вот это тоже звучит очень классно. Сказатель заклинаний. Меньше души на заклинание. Ну, я типа этими заклинаниями часто пользуюсь. Не. Колючки страданий. Всех врагов поблизости каждый раз, когда вы получаете урон. Но только когда я получаю урон, да. Ну тогда нет, наверное. Панцирь Бальдра. Крепким панцирем, пока тот фокусирует душу. Ага, только когда я фокусирую душу. Герб защитника. Героический аромат нет. Мы уже это пробовали, фигня. Пылающее чрево. Тоже фигня. Фокус. Очень дорогой. Не. Благословение Джонни. Но он не сможет лечиться. Не-не-не-не-не. Грипп. Вот это мы носили, и мне довольно-таки понравилось. Когда я лечился, там было такое облачко, которое урон наносило. С боссами иногда пригождалось. Хотя я не знаю, сколько именно оно там урона наносит. Наверное, капельки какие-то. Второй амулет после компаса не смотрел? Смотрел. Вот этот. Повсюду будет следовать рой мушек, которые подбирают брошенные гео. Но для боя это бесполезно. Просто монетки, чтобы собирали, которые улетают. Или это про какой?
Так, повелитель грез. Позволяет носителю быстрее заряжать гвоздь грез. Не хочу. Щит грез. Создает щит, который следует за носителями. Пытается его уберечь. Ну и вот этот, понятно. Привет, Тимур. Здравствуй. Давайте я хочу вот этот попробовать. И... Исполняет душу при получении урона. И вот этот, да, давайте. Пока что. Отлично. Теперь. Теперь что? Теперь куда? А куда я теперь хотел, блин? А, в рощу Измы. Точно, точно. Это на вокзал короля номер 5. Ясно. Тяжелый выпад не очень. Но я хотя бы протестирую, а то я еще впервые его только надел. Теперь у нас побольше ячеек, теперь я смогу хотя бы побольше их одевать и побольше тестировать. Но с мобами, мне кажется, вот которые бегут на меня прям крышесносно, мне кажется, должно помочь. Чтобы их оттолкнуть немножко от себя, чтобы они меня тараном не лупили. А то бывает частенько такое. Ай. Такие неприятные моменты. Для боя бесполезно, но по миру путешествовать одно удовольствие. Ну да, там я видел, есть некоторые амулеты, которые увеличивают фарм гео с мобов, которые подбирают монетки, еще какой-то там. Да, там есть несколько амулетов прикольные для исследования мира. Когда ты именно локации смотришь, фармишь там. Я больше хочу ориентироваться на бои там с боссами и с мобами, которые много иногда неприятностей доставляют. В роще правее, где способность получил, можно пройти. Рощи. А, ну мы туда идем в любом случае. Так, секундочку. Лавочка, почаще лавочку. Спасибо, Оливка, да. Ты там пишешь много букв или что? А то я смотрю, ты так и не ответила насчет отпуска. Так хочется проспойлерить тебе, что играю... Конечно, только попробуй, да. Никаких спойлеров. А, я вопросы не слышал. А, ты не слышал? Тогда еще раз. Спросил, что забыл на прошлом стриме у тебя спросить, как твой отпуск закончился. А то ты тогда говорила, что воскресенье последний день, как провела, собственно, и как на работу вышла с понедельника после отпуска, как ощущения были, нормально ли все было. А то вот неделя уже вся прошла, завтра уже новая неделя начинается. Все ли там у тебя окей было? Так у меня давно закончился. Ну, неделю, да, я помню. И спрашивал как раз, как последний день провела, как неделя вот эта первая после отпуска прошла. Это вот та поездка в Москву была отпуском.
Это я, да, это я помню. Не сам отпуск я имею в виду, как прошел, а последний день, потому что вот в воскресенье как раз прошлое ты рассказывала, что вот последний день у тебя остался отпуска. И ты пошла со стрима, чтобы там насладиться последним днем. Вот я и спрашиваю, как последний день провела, собственно, и как работа с понедельника снова началась. Спустя отпуск. А то, как я и говорил на каком-то там стриме, вот эти типичные ощущения, когда отпуск, там больничные каникулы, а потом возвращаешься снова и такой: «О, нет, опять все заново начинается, опять вот это вот все, ненавижу понедельники». Ты говорила, что для тебя это не так уж ужасно, что ты любишь работу. Нормально начала, соскучилась по работе. Не забывай, у меня немного другие восприятия работы. Да. Лавочка. Я, блин, подумал про лавочку, согласился с тобой, а сам пошел в другую сторону от лавочки. Ну какой я молодец, да? Я ведь молодец. Такой, да, лавочка, спасибо, Оливка, да, спасибо за лавочку, да. И пошел дальше в другую сторону. Молодец. Все. То я действительно мимо нее пробежался, а потом, если меня убьют, опять 100 лет бежать. Почему помощь не хочешь? Ну, потому что первое прохождение. Кто проходит свое первое прохождение по гайдам, там, по подсказкам. И с спойлерами всякими. Куда идется, туда и идем. Кто находится, то и находим. В большинстве случаев. Вспомни про врата грез. Да, надо будет как-нибудь потестировать сегодня. Действительно. Так, вот тут мы закончили прошлый раз. Тут я не сходил направо, кажется. Все, что ли? Кажется, все. Ладно. Пошли к тому боссу? Наверное.
Теперь, кстати, я могу еще попасть ко второму грязящему, скорее всего, там вот слева от грибных пустошей. Там был проход, который мне не позволяла пройти кислота. Сейчас, значит, я туда могу пройти. Наконец-то. Ой-ой-ой. Опять я рано. Или сначала деревце вон то пройти. Блин. Он не прошел ее? Не-а. Не, лучше я в обход какой-то пройду. Ну его в баню эти иголки. Ёлки-иголки. Угу. О, слышу наших любимых мобов. Вот тут и лавочка рядом. Еще одна, отлично. Я даже повторять это не буду. Пытаться их как-то спародировать, ну уж нет. Так, ну что? Момент истины настал. Сейчас будет месть, или сейчас она опять будет меня вымораживать своими мухами, миллионами. О, я теперь их ваншотаю, прекрасно. Теперь другое дело, вообще другое дело. Вот теперь реально чувствуется как легчайший босс. Так, капец, я не могу это... Спокойно на нее отвлечься. Хочу хпшки поднакопить, чтобы спокойно ее добить, а не рисковать несколькими. Они меня все равно как-то тыкают. Вот вылетает прям передо мной, зараза.
Все равно было немножко неприятно, но когда они ваншотаются, это реально прям в разы облегчает ситуацию. Тогда прям, когда их нельзя было ваншотать, это было намного сложнее. У них самая хорошая... Самая в хорошем плане мерзкая озвучка. О да. Трема гнездо. 3 стоит. Живой амулет изнутра трема матки. Превращает мстительный дух в орду летучих и кусачих малышек. Трема малышек. Интересно. Такс. Теперь в стоках у нас все. Там мы побывали, в рощу мы оттуда добрались. С боссом разобрались. Со стоками теперь мы закончили. Я нигде еще что-то не упустил. Можем идти в котлован? Стоки все. Ну, надеюсь, что все. Котлован! Мерзость. Такс. Пойдем этим путем, наверное. По правой стороне, а не по левой. Да, надо будет поменять тот амулет, который мы поставили на отбивание мобов. Что-то он меня не впечатлил. О. Тайминги, тайминги. Ой, сейчас будет долбанный паркур. Ага, опять это место, я его помню. О, получилось в этот раз.
Упс. Ага. Я так не любил эти эссенции собирать с деревьев. Понимаю, то вот эти паркурные моменты в игре я тоже не особо люблю. Вообще, а тут еще и прям заставляют этими паркурными моментами заниматься. Кошмар. Ну тебя еще тут не хватало, конечно, конечно. Все, нет. Судя по звуку, я что-то пропустил. Да ладно. Вы видели, я что-то где-то пропустил? Одна ниже? Блин. Я же вроде и все собрал, думал. Блин, это как раз там, где это золото, которое я не хотел специально забирать из-за того, что там такое место неудобное. И они все равно заставляют меня туда идти. Нах вы подлюки такие. Больше неудобно то, что когда он бьет, он отталкивается от этого и там случайно это ударяется. Короче, все собрали, наконец-то. Теперь можно спокойно и в котлован. Паркур закончился. Угу. Так, ниже, все ниже и ниже и ниже. Вот. Направо там ничего не было вроде как. Ставить проездной? Ну, ставить. Мы потом все равно поедем налево, там глубинное гнездо. Надо будет съездить. Впервые заодно протестировать его, что ли. Но не прямо сейчас. Да, тут справа ничего нет. Там вроде тоже ничего ведь нет. Я там был, судя по карте. Там ведь ничего не было. Только давай на нем сначала и гнездо, а потом уже правее. Потом котлован. Ну там, наверное, босс будет, судя по очертаниям карты.
Что-то большое там. Возможно, да. Ну, почему бы и нет, наверное. Вот этой вот части все. Вот там левее снизу. Я там был... Не помню, все ли я там собрал. Так, не сюда. Ух ты. Нажать на кнопку. Нажать на кнопку. Так, я приехал не в ту сторону, да? Да, тут вообще другая локация какая-то. Подождите. А не в ту сторону. Это случайно не та снежная локация, а то что-то... Какие-то... Какие-то снежные вайбы, как будто у нее только что были. Я мельком заметил. Да, и потом сюда. Ну, понятное дело, потом. У нас и без этой локации есть полно куда съездить. Сходить, то есть. О, опять моя любимая в скобочках локация. Очередная. Где у тебя по экрану насекомые бегают, пауки, тараканы и всякая ересь. Так что, кто чувствительный, не смотрите на экран. И, кстати, я помню, тут был этот... в этом... Как оно? В глубинном гнезде был этот NPC, воин еще один, который там застрял где-то в паутине, что ли. Я так и не понял, как к нему добраться. Я уже не помню, где он был, собственно, но... Но я его где-то определенно пропустил. Я даже не замечал раньше, что по экрану еще и бегает что-то. А я вот заметил очень сильно, когда там пауки особенно ползали в тебя по экрану, прям мерзость та еще. Писал про NPC. Ты предлагаешь опять мне открывать эти комментарии все? Ты мне писал про NPC, где какого-то бить надо, и я бью его рано. Я говорю про в глубинном гнезде, или ты про то же? Мне кажется, не про то. Этот воин, который хвастался, которого мы уже несколько раз встречали. Я про двух писал. Это не то. О, вот это другое дело. То сейчас сидеть эти комментарии опять тайминги смотреть. Я же говорю, я только читал, а тайминги вот эти тайм-коды не смотрел, поэтому ничего не в курсе, что ты там, где показывал, где оно находится. Скамейке нужно вниз, выбрать левый путь, там этот, который ты забыл, без него ты много контента пропустишь. Важно.
Мгм. Там еще рядом босс тут будет, если это босс вообще. Там грибная локация прям рядом, выше него чуть-чуть от той лавочки. Как раз можно будет сходить и туда, и туда. И повторяюсь, напоминай... Ага. А тут меня эта фигня не пускает. Понятно. Напоминайте, когда я буду где-то мимо проходить вот тех штук, которые надо собрать для DLC. Те красные духи или что они там такое. Чтобы я амулеты надевал и по пути их забирал. Если я по пути буду идти. О, дружбан уже тут отдыхает. Раньше его тут не было. Привет-привет! Как неожиданно найти такой островок теплоты и комфорта посреди этой ямы чудовищ. Место ужасное, спору нет. Но якобы глубоко в этом переполненном гнезде скрывается одна деревня. Ее жители так и не присягнули королю Хэллоунеста. Почему бы тебе не присоединиться ко мне? Эти источники творят чудеса с уставшими ногами. Эта кроха тоже ищет деревню в сердце гнезда? Как странно, что ее судьба так часто переплетается с моей. Тут в комнате левее стена скрыта. Да, я помню, ты писал про одну или про несколько скрытых стен. И нет, вот этого моба вообще не заметил в траве. Ай. Куда? Вот опять он из-за ударов отталкивается назад, и надо это иметь в виду каждый раз. О. Гусеница. Слышу. Опять этот мой клон обманывает меня. Так, погодите, это куда-то слишком далеко влево ведет. О. Ба-ба-бам. И сейчас его тут уже не будет. Галюны? Он меня куда-то ведет. Побежал, побежал. Шорткат. Что это было? Меня замуровали. Сейчас будет босс, походу. Что происходит?
Да, вот и арена. Поехали. Души меня немного, так что не жалко. Правда, сюда идти далеко. Носк. Что за носк? Не надо меня в угол забивать. Так называемый носок. Да, я тоже только хотел сказать. Что за нос? Какой-то носок больше, а не носк. По потолку бегает еще тварь. Носок проклятый. Зараза. Дай подхилиться, мерзость. Не дает. Ни секунды. Носок мимикрирует под своих целей и заманивает их в свое логово. На заднем фоне его жертвы. Прикольный моментик. Так, секундочку. Раз тут лавочка сразу. Пока я вспомнил. Амулеты. Вот этот сразу до свидания. Душа при получении урона пусть остается. Какой я еще хотел попробовать? Вот этот, наверное. Дольше остается неуязвим каждый раз, когда получает урон. Сейчас протестируем как раз на этом боссе. Носки слишком много о себе возомнили. Вообще. Даже боссами стали. Елки. О, сразу налетел на меня. Опять эта возвышенность. А, он через всю арену бежит, да? Не в ту сторону. Ах. Не успел. Но то, что я получаю души за то, что по мне бьют, это
очень полезно. Спасает меня прям моментами. Серьезно. Носки, блин, разошлись. Возомнили о себе. Бежит, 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 бежит. Я же попал как раз. Угу. Покажи этому носку, что у тебя есть вторая пара. Вот это у нас сейчас будет, я чувствую, много эпичных фразочек, связанных с этим боссом. Ну да, еще ты меня тут поударяй, зараза. Ну, прекрасно. 3 хпшки в самом начале никуда. Обалденное начало. Отвратительно. Что ж я не в ту сторону постоянно прыгаю вверху. Чат разрывается просто в мемах. То о носках, то о тильде.
Черт. Больше половины боя я тупо от него уклоняюсь и бегаю туда-сюда, чем бью его. Опять обалденное начало. Куда я опять? Мгм. Вот это было опасно, да. Не проканало. Я думал, сейчас в него влуплю все эти способности, и он добьется, но не тут уж и было. Не тут-то было. Но пока он немало у меня попыток уже забрал. Побольше, чем многие другие боссы. Надо опять очень аккуратно, не торопиться. Как говорили в этой игре, самое главное не торопиться. Все будет окей. Пошел по потолку. Ага. Так хорошо шли.
Даже не понял, как его без урона прошел. Кто? Никуда потратил обилку, жалко. Мгм. Да что это было опять, ё-моё? О боже. Пора уже заканчивать с ним, а то уже мы долго. Я не планировал тут с одним боссом полустрима возиться. Что предугадывает, куда я буду прыгать или что? Собака. Вообще странный босс достаточно. Где вы еще видели босс носок? Привет, Крей-Крей. Угу. Я не вижу никаких окон, как бы мне его бить в такие моменты удобнее. Он везде как-то меня достает. Либо вот этими шариками, либо еще какой-то ересью. Прыгает, как будто предугадывая, куда я
побежу. Уже бесить начинает, честное слово. Еще ладно, если ты у боссов видишь, в какие моменты его удобнее бить и надо бить. А тут я, блин, сколько раз уже хожу и не вижу какие-то моменты его удобнее обходить. Когда он бежит сверху на тебя, ты можешь прыгнуть в закуток снизу. Уголок, он там тебя не достанет. Я вот не понимаю пока, и где его удобнее. В центре держать, чтобы за эти возвышенности он не трогал меня, или наоборот в уголки его. Ты говоришь вот в уголок. Мгм. Ну да, тут он из угла отпрыгивает на центр. Так, наверное, поудобнее. Тем более тут мне возвышенность не так и сильно мешает. Удобнее отпрыгивать его. Да, тут поудобнее. Не в ту сторону опять. Ну. Собака. Барабака. Чтобы вниз его бить одновременно, когда я хожу его. Нет, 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 нет. Мне кажется, я был близок. Уже там еще парочка ударов ему оставалось. Спился по ступенькам, когда он бежит на тебя. По
ступенька её не достает меня, что ли? Траектория этой хрени летающей постоянно. Нормально не могу понять. Собака. Ага, да, он меня тут не достает. Когда бежит на меня, по крайней мере. Блин. А-а-а-а. Как я попадаю каждый раз в эту лужу долбаную? Серьезно? Угу. Ну опять. Так капец. О! Рука-лицо. Катина. Срочно партия печенек. Оливка. Только на тебя вся надежда. Этот босс меня уже задолбал. Чаще использую удары вниз. Да, конечно. Посмотри стрим, где я в грибной локации эти удары вниз делал. Моё любимые. Эти удары вниз, еще и такие жесткие моменты. Я на геймпаде, если что, еще играю.
Опять. Опять. Опять это я уже не вовремя сделал. Ай. В ту сторону. Опять попался. А сколько можно по потолку бегать, зараза ты такая? Мне вот эти вот удары с потолка теперь больше всего убивают, кажется. И вот эти тоже. Я старался вниз бить, он бил в бок, как всегда. Мгм. Ой, это уже не смешно, я вот уже реально достал. Ой. Каждый раз кажется, что уже вот чуть-чуть. Ой, это я зря сделал. Это я слишком рано это я сделал. Я уже забываю тут правильно бить. А этого не надо делать. Ему надо идти с полными хпшками и с душой. Желательно. А не побитым. Уже. Сколько я уже времени его ковыряю? Это реально самый душный босс. Сравнение с другими стримами. Угу, вот удар вниз пытался. Только лишний урон впитываю из-за этих попыток. Сколько урона в никуда. Ты! Ну, супер прям. Угу, конечно. Все в стену, да, давай. Прелестно, божественно, великолепно. Я уже начал тильтовать, кажется.
Опять на потолок. Блин. Опять не вовремя. Опять не попал. Опять не попал. Опять в стен. Я не могу. Я сам себя уже просто не могу. Я реально уже в тильте каком-то. Я уже начинаю с каждой попыткой только хуже проходить из-за того, что уже немножко подбамбливает, наверное. Или что? Три выстрела, 0 попаданий. Вот это меня и подбамбливает, что я сам себе больше проблем доставляю. Вот если бы 3 эти выстрела попали, может была бы победа. Раз не попал. Вроде попал. Попал. Блин. Сюда иди. Опять на потолке. Собака. Ты не носок, ты собака. Второй не попал. Да я уже сколько урона потерял. Вот это я вовремя прыгнул. Опять не попал. Не увидел, попал или нет, наверное, нет. Зато он попал. Что это было? Ну, конечно. А? Вначале все шло хорошо. Потом под конец я уже внимательным стал.
Есть момент хилься, не доводи до малого количества сердец. Набери души. Мне тут негде брать, тут 2 моба только по пути. В бассейне. В бассейне мне надо сначала эту душу забрать, которая там летает. Без нее я ходил в бассейн, он мне ничего не дает. Вот эту вот. Эй. Я сколько раз не попал по нему. А он вообще не попадает по мне, пока я тут стою. А сейчас как попал? Интересно. Нет, все-таки попадает. Дать просто повезло. Ну серьезно, собака. Там вообще не двигаться надо в эти моменты. Ну вот это было зря. Вот я в бассейне. А, это прям долго надо было мне находиться. Ладно. Этого я, видать, не пробовал так долго в нем находиться. Только мимо всегда бежал. В любом случае, мне это, кажется, все равно ни черта не поможет. Скорее всего. Он очень прыткий, сложно попасть выстрелами. Попробуй тратить душу только на хил. Ладно. Но это 3 лишние маски. Возьми амулет на душу вместо панциря. Ладно. Еще и случайно ударился в него.
О, нормально урона сейчас впитал. Пять. М. Очень хорошая попытка. Вы знаете, как это бывает, когда прям хорошая попытка идет, и под самый конец у тебя уже нервы начинают сдавать, и ты сам себя убиваешь, грубо говоря. Yes! Скотина. Ой, сколько я на него потратил времени. Мне прям очень интересно. Кто-нибудь может глянуть, отмотать назад? Сколько вы тут всего понаписали? Я вообще старался не отвлекаться в чат по минимуму. Эмпит, не знаю, я здоровался с тобой или нет в гуще всех этих событий. Привет на всякий случай. Добро пожаловать к нам. Спасибо за подсказки. Так, где я тут что еще пропустил важное? Ты злиться только в углу в центре, он пока бежит, ты успеваешь нормально сделать. Или в этот же момент бей душой. Но в этот раз, вот именно в этой попытке, я много раз попадал все-таки душой. Вот это прям хорошо было. А то в прошлой попытке я целую кучу уронов в стену бил, никуда бил прям. И повезло еще, что я почти не попадался на вот эти вот удары, на вот эти летающие штуки с неба, с потолка. То до этого постоянно прям ровно под них попадал. Уф. Сиди больше под выступом, он редко туда попадает. Да, вот этот выступ еще капец как помог. Просто на этом боссе достаточно много окон для удара вниз. Ну да, для меня это большая проблема, когда надо именно удары вниз. Это еще ладно, когда локацию исследуешь, там я могу немножко как-то подналовчиться там, попробовать так, сяко. А на боссе, когда надо прям очень драйвово туда-сюда, и шаг влево, шаг вправо, и все, и смерть. И тут еще пытаться вот эти вот удары вниз, которые иногда попадают, иногда нет. Я лучше не буду рисковать и лучше буду бить, как бьется. В этом, конечно, минус для меня игры на геймпаде очень большой, наверное. Вдох, выдох и не спеши. Нормально, все нормально. Оливка, твои печеньки помогли, я уверен. Падением лет на больше душ вместо панциря. Вот если бы сейчас опять проиграли, я бы так сделал точно. Ну что, 3 лишние маски? Какие 3 лишние маски? Ладно, пойду и удачного стрима. Азель, то есть ты уже, наверное, пошел, но на всякий случай, мало ли будешь вдруг в записи смотреть. Спасибо, что был с нами. Спокойной ночи там, удачи, куда ты там идешь. Не знаю, застал ты победу или уже нет. На самом деле скилл ударов вниз в будущем очень пригодится. Я не сомневаюсь, и это будет большая проблема, скорее всего, для меня. В те бои опять страдать. Ну, будем либо пытаться привыкать, либо, не знаю, будем страдать много, наверное. Поздравляем. Всем
Благодарствую. Отомсти и ударь его маску. Ну, собака. В футбол ею поиграем. Бледная руда. А, вторая. Все, идем к кузнецу. Надо было пораньше с печеньем прийти. Наверное, да. Может, это бы и помогло еще больше. Извини, отходила просто. Ты застала победу? Или ты как раз отходила? Ты парочка часа на него потратил. Парочка часа? Это сколько? Это чума с неба. Лавочка? Да, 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 да. Так, тут все. Матаемся отсюда. Этого долбанного места. Чуть меньше часа. Но все равно капец как много. Учитывая, что всех остальных боссов мы проходили почти с первых попыток. А тут с этим мы капец что-то застряли. Пока он, наверное, топ-1 босс, который меня на столько времени аж затянул. Такс. Что еще я хотел тут пройтись? Ты говорил от верхней лавочки, там я еще тогда. Ай. Сначала нам на эту лавочку желательно сохраниться, а потом на верхнюю. Золото спасем? Ага. О! Опять пауки по экрану. Опять кинуть. Мерзость. Ненавижу. Кстати, гусеница. Я ее тоже как-то пропустил. Странно. Ах ты скотина. Ты меня не пугай криками своими. А я что? Я ничего, это меня пауки пугают. Угу. Так как так-то? Блин, как не один, так другой плюется меня. О, наконец-то. Ага. Туда дальше не надо. Так, а вот и он. Так, от лавочки, значит, как-то. То я искал, тут нигде прохода не нашел. Думал, тут где-то стена.
Сохранились. Левый проход ниже. Кроме него тут уже все будет? Или ты еще что-то говорил, я еще где-то что-то упустил? Амулет есть еще. Ага. Так. Ну, брысь отсюда. Мерзость. Ползучие. Фу-фу-фу-фу-фу. Зато сколько денег. Иду. Идол короля еще один. Может нам наконец-то сходить к этому торговцу, который скупает у меня все эти сокровища, и все это продать и закупить заодно и осколок маски, и ячейку амулета еще одну, а то мы все равно копим эти все идолы, печати, дневники. А это целая гора денег уже. Б-б-б. Эй, что ты творишь, мелкая неуклюжая букашка? Размахиваешь своим ржавым гвоздиком в темноте? Ты почти попал по мне. Если бы попал, то был бы последний твой... Это был бы твой последний удар, поверь. Я могучий Зод, великой славы рыцарь. Мое оружие — жизнь уносящий. Прикончило бесчисленное количество врагов. С глаз долой, или преследуешь за ними, или последуешь за ними. Хочешь выбраться из этих темных туннелей? Будто бы мне есть дело. Нет, я не выведу тебя отсюда. Благодаря моей великой памяти я точно знаю, куда идти. Но я всегда путешествую один. Уйди с глаз моих. Так значит, королевство прятало от меня это гнездо, полное смертоносных хищников. Что же, самый смертоносный из них теперь тут. Могучий Зод. Ой. Так. Все? Ты говоришь амулет. Еще амулет только и все? Или кроме амулета еще что-то? Так, там снизу не пройти. Там снизу мне мешает какая-то черный луч какой-то. Там остался босс, там сверху тоже, то ли босс, то ли NPC. Ну все тогда, тут я везде был. Только амулет. Где? Чисто ради коллекции, наверное. Вон то место, которое между деревней Богомолов, там вижу, есть проход вверх. Туда я, наверное, не могу попасть, потому что, по идее, должен быть двойной прыжок, правильно? Тогда можно будет сходить вот как раз к тому NPC. Если это NPC. Если это босс, то подраться с ним. Там еще и вокзал рядом, метро, лавочка. В большой комнате ниже 2 коконов голубых. То есть это надо обходить. Ну, пошли. Так, отсюда уже не подняться.
Вот сюда вниз. Ниже 2 коконов. Аккуратно, аккуратно. Немного ниже или левее. Ай. О, опять ползают скотины по экрану. Так, сейчас встанут. Фу-фу-фу. Где-то тут? Самый низ, короче. Самый низ. Вот. К этой твари, которая тут будет не мешать. А, тут есть обход. Ты понял, что это пауки над трупами контроль берут? О, даже представлять это не хочу. Ну, в этой большой комнате, как я понял. Мы тут еще деревца собирали, прыгали, бегали. Выше и правее. Мне как раз казалось, что я вроде тут все собрал, но был не уверен. Видать, реально что-то где-то упустил. Тут. За вот этим, за вот этой скотиной? Ну, конечно. Ну, иди сюда. Давай, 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 давай. О. Я просто боялся, что тут тупик, и быстро отсюда смотался в прошлый раз, а тут был секретик. Логово ткачей. Хера. Сам ты такой. Что вы себе позволяете? Принцесса. Принцесса. Песнь ткача. Стоимость 2. Шелковый амулет с прощальной песнью ткачей, отбивших из Холлоунеста в свой старый дом. Отбывших. Призывает маленьких ткачей, готовых не только составить компанию носителя, но и оборонять его.
Ой, мы тут уже стольких можем призывать, и всяких жучков, и всяких насекомых, летающих и ползающих, и теперь еще пауков каких-то, наверное. Есть догадки, кто принцесса? Не очень. Я с лором и сюжетом до сих пор не очень сильно погрузился. Хоть и читаем все диалоги. Но без всяких видео, наверное. Не до конца все еще все пойму, наверное. Угу. Дубль 3. Тихо, тихо, тихо. Все это ради тухлого яйца. Серьезно. Ну игра, ну камон. Ты куда? Стоять. Кто это? Что это было? Так, подождите. В этой локации все. О, я как раз хотел уточнить, все ли теперь точно. Тогда возвращаемся к вокзалу королевы. Там метро и будем идти куда-то в новое место. Так, короче, не сюда. А теперь на лавку. Да-да-да-да, обязательно идем к лавке. Как же эти пауки меня тут уже достали. Скорее бы отсюда смотаться. Ой, нет. Сюда я не хочу идти. Сейчас еще убьют по пути. Это ткач был? Тот самый, которые трупы мы видели. Упс. Так. А нам, кстати, карта не обновилась. Не показала вот это вот секретное место на карте. Странно. Так, теперь идем наверх. Грибным пустошам. Там зайдем к этому то ли боссу, то ли кому. Или нет, или на вокзал королевы. И с той лавки, если что, пойдем. Или отсюда, или оттуда. Или отсюда, или оттуда. А вот если бы мы врата поставили. Реально.
я. Ты про какого-то пророка, что ли? Я еще бы знал, что это такое. Что это такое? Я к нему подошел и думал, это босс. Оставил его на потом. Даже не говорил с ним. Так кто меня бьет? Ну елки, что это происходит? Они тоже сквозь стену меня бьют. Издеваетесь, что ли? Go on, Galaka-san. Go on, Galaka-san no chere, chererel, gonele. Так. Go on. Ты есть кто? Go on. О, лучезарное существо, принимаем мы твое благословение. Лучи твои приходят сквозь нас. Да заткнись ты уже. Тепло твое наполняет нас. Головне, заново рожден, един в образе твоем. О, Он заткнется, нет? Жизнь суть свет, лучезарный, чистый, яркий. Тушить сей свет, что саму суть угнетать. Природа угнетан. Да заткнись, пожалуйста, я мыслей своих не могу понять даже. Природа угнетенная коробит и извращает нас. Примите свет, достигните единения. О, ах. Ослепительный поднимается. Не будем пустыми. Ясно. Как же он на мозги давит. Ладно, я думал, это босс, мало ли. Нет, ну нет, так нет. Чисто лор. Тогда все, у нас в гнезде остался только грязящий один и все. И там вот проход, который закрыт каким-то лучом черным. Теперь у нас остался в котловане. Ну вот, собственно, тот правый проход, в котором, наверное, босс. И все. И только локация с медузами. Я ничего не забыл. Идем в метро. О нет, опять это... А хотя я же могу теперь в кислоте плавать. А, чего мне теперь бояться? Ю. Теперь вообще не так страшно. Теперь можно хоть купаться в этой кислоте и пофиг. А еще есть место, в котором как раз мне закрывался проход в какую-то локацию, где кислота как раз мешала. Теперь я могу еще туда попасть. И я тут, ну, наверное, спать. Еще немного печенья. Ага, ясненько, Оливка. Спасибо за еще печенье. И на всякий случай, спокойной ночи. На всякий случай, спасибо, что была с нами. Форум 3-3 грибы. Ага, ничья уже. И скоро я их победю полностью.
Так, лавочка раз. Потом, во-вторых, я хочу действительно попродать вот эти все древности свои и закупиться амулетом, там, осколком, а то куда нам все эти древности тратить все равно. Так, это нам куда надо? Город слез. Ближайший. Или вокзал короля. Нет, давайте город слез. Ага, вниз. Кстати, как раз сейчас... Как оно там делается только? Врата, да, именно сейчас. Как они там делаются? Удерживайте треугольник. Держите вниз во время использования, чтобы поставить. Вверх, чтобы использовать. Ага. Все, поставили. Отлично. Чтобы потом от торговца сразу сюда. И не бежать опять туда-сюда обратно. А еще гвоздь не забудь. Точно. Мы же тут рядом, да? Ага. Точняк. Еще на это деньги нужны будут как раз. Вот сейчас и потратимся. А вот тут все еще закрыто. Понятно. Это из другой локации, разве что, походу. Так. Тебя я уже смотрел. Не помню. Так, теперь надо подсчитать, сколько мы должны продать, собственно. Там для осколка 1,5 надо было. Там для еще одного... Для еще одной ячейки 1200 надо было. Уже 2700. Для гвоздя там тоже, наверное, надо будет уже где-то 1000. Velmi Ardred. Velmi Ardred. Идол короля, да? Король Холунеста был скрытой фигурой, почитаемой горожанами за бога. А так как короля видели не так часто, то обычно не поклонялись этим идолам. Сделаны они искусно, в наши дни на такой мало кто способен. Velmi Ardred. War's son? Gian. Если присмотреться, то поймешь, что идолы немного различаются. На каждом из них есть письмена, которые еще предстоит расшифровать. Подозреваю, что каждый был выполнен по индивидуальному заказу. Твой особенный символ и власти короля. Velmi Ardred. Opal. Еще один идол короля. Знаешь ли ты о руинах дворца? Он внизу под городом, в колыбели королевства. Должно быть, раньше он был просто прекрасен. Сейчас, увы, ничего не осталось. Но есть одна странность. В окрестностях дворца нет никаких следов сражений. Такое чувство, что все просто испарилось. Velmi Ardred.
Velmi Еще. Artred. Kachael. Еще одна Liesel. печать Холунеста, давай ее сюда. Ах, я обожаю их собирать, но на каждой из них так мало информации. Впрочем, блестят они на славу. И с чисто художественной точки зрения нет ничего плохого в том, чтобы насладиться их красотой. Velmi Artred. Так, пока хватит. У нас уже еще есть, кстати, гусеницы, которые тоже дадут, наверное, немало деньжат. Ты вернулся. Вижу, у тебя есть немного бледной руды. Это металл редкий и благородный. Дашь мне руду и немного гео за труды, я перекую твой гость, он станет сильнее. Немного гео, 2000, ну-ну, немного. Как пожелаешь, тогда я примусь за работу. Вот так, перековка завершена. Я завел твой гость. Задачка была не из легких, ты почувствуешь, что он стал сильнее прежнего. Иди же, прорубай ряды своих противников. А дальше? Еще надо будет приносить или нет? Если принесешь 3 куска бледной руды, еще перекует. Окей. Еще 3. Я не ожидал, что он аж целых 2000 попросит. Еще амулеты у Салюбры есть. Точно. Том 4К вообще. О. Velmi Artred. Еще один дневник странника. Много я за него не дам. Их по пещерам лежит достаточно. С другой стороны, сомневаюсь, что тебе за них кто-нибудь еще. Кто-то еще что-нибудь заплатит. Velmi Artred. War's son? Дневник странника. Да-да, я положу его в кучу к остальным. Не знаю даже, когда я возьму за его перевод. Муторная и долгая работа. Переводить наречия всех жуков, что исследовали эти пещеры. Velmi Artred. Velmi Artred. Дневник странника. Ты, кажется, их с лету находишь. Много же, должно быть, ты находишь трупов на своем пути. Не удивлюсь, если кто-то из них пал от твоего гвоздя. Velmi Artred. Velmi Artred. Еще один дневник странника, да? Это классический каменный дневник, текст очень хорошо сохранился. Во времена упадка в городе перестали пользоваться камнем и перешли на паучий шелк. Невелика потеря, но важность этих мест сделала свое дело. Многие тексты пропали. Velmi Artred. Velmi Artred. Ага. Знаешь, что говорят про каменные дневники? Если рядом учуял врага, но твой гость затупился слегка, помни, как дневник, пока дух не паник, и вставь от врага ты рога. Неплохо. Хороший стишок, правда? А как точно подмечено, они довольно увесистые. Velmi Artred. И последний. Velmi Artred. Что там у тебя? Дневник. Как же их много. Если я однажды соберусь расшифровать их все,
то в одночасье стану самым видным экспертом по мертвецам Хелунеста. Velmi Artred. Так, а печати может оставить уже? Нам на самое важное уже хватает, а там еще гусеницы что-то дадут, наверное. Это все-таки на крайний случай хотелось бы, чтобы было. Если вдруг нам еще где-то нужны будут деньги и негде будет их взять, то пусть на черный день, как говорится, остается. Так, это и верх. Это он про ткачей и шелк. А этот телепорт теперь тут навсегда будет стоять, да, пока его где-то не поменяю в другом месте. Прикольно. Patmos,パスで Я тут услышал о чужестранцах, наводнивших город. Говорят, они очень странные. Что нужно им в этом чахлом городишке? И думается мне, что ты знаешь ответ. Это не мое дело, конечно, но я бы не верил их россказням и обещаниям. Держи гвоздь наготове, ну ты понимаешь. ズマコンコン Ты выглядишь как-то по-иному, что ты изменила с твоей манере держаться. А, ты держишь гвоздь иначе. Так значит, теперь ты знаешь технику гвоздя. Очень занятно. Любопытно, хватит ли у тебя усердия продолжить обучение. 奥マンニャティボレン Опять ты? Ты же в курсе, что мне больше нечего тебе предложить, да? В лавке теперь хоть шаром покати. Или хочешь поглазеть на мою гору Геву? Ну, теперь она моя. Честно заработанная. Ага, то есть больше нового он ничего уже не предложит. Дайте такой портал во вторую часть. А, то есть там такого нет. Но его нельзя в любой точке поставить. Ага, вот значит как. Ну и даже в этом моменте усложнили игру. Так многие ее сложной считают, а тут еще и в этом аспекте тоже усложнений. Еще печать. Так, теперь нам вон туда. Но чтобы было еще быстрее и удобнее, мы опять тэпнемся вот так. И оттуда доедем до более близкого метро. Лавочка, помню о ней. Я сел, я молодец. Помню. Но мы пока не в новую локацию идем и не к боссу, так что пока можно чуть-чуть расслабиться. Чуточку. Еще одна. Так. Не понял. Особый предмет для тех, кто любит амулет. Ага. А, я с радостью продам его тебе, когда ты соберешь 25 амулетов только. Тебе остался еще один. Ой, какое совпадение. Давай, я куплю тебе еще один.
Меня как раз хватит. А я уже испугался, что опять деньги нужны. Это у нас что? Непоколебимое тело. Надень его и больше не будешь отскакивать назад, нанося удары своим милым гвоздиком. Интересно. Еще на один хватает. Шаманский камень. Если выучишь какие-нибудь заклинания, возьми этот амулет. Слышала, от него они только сильнее. Так, теперь мы копим на все вот эти амулеты. 800, 800, 1900, 2150 нам теперь надо копить на вот эти амулеты. Там в Грязьмуте больше не на что копить, кроме булавок. Кузнецу надо еще руда, только потом копить. Больше не знаю, куда еще. Ну, копим сюда в любом случае. Неважно, лавочки нужно помнить всегда. Золотые слова. Такс. Опять решаем, что одевать. Вот этот. Я не понял, он мне что-то давал или не давал. Разницы даже не заметил. Дольше остается неуязвим каждый раз, когда получает урон. Ну-ка. Какой ты говорил, Игорь? Амулет, который души прибавляет. А, вот это может. Меньше душ на заклинание. Выше левее, это заклинание не любишь. Ну, иногда бывает, да. Позволяет высекать из врагов больше души с каждым ударом гвоздя. А, вот это, да. Давай. Ловец душ. Этот я оставляю. Он мне очень понравился. Исполняет душу при получении урона. Теперь надо что-то за один. Эти звуки, и не говори. Ох уж эти звуки. Может вот это грибные споры? Или вот эти колючки попробовать еще. За единичку. Когда вы получаете урон. Да, давайте колючки попробуем. Грибы я уже хотя бы видел, как они работают, а вот колючки еще глянем. Вот. Тут как хочешь. Ну, гляну. А то я еще этого не видел даже, как он работает. Привет, Павел. Если надеть песнь гусениц с паучками, паучки смогут выбивать души при ударе по противнику. Паучками? А он стоит 2. Ну хотя бы так попробуем. Потом еще будет у нас возможности другие варианты поиспользовать, других вариаций амулетов.
Так, не забывать, у нас есть изящный ключ какой-то. Это раз. Слезоизмы есть. Проездной. Это остальное понятно. Так, карту, пожалуйста. Итак. Мы сейчас можем идти либо к боссу, я так понимаю, котлован. И там еще слева что-то есть, видать. Либо к боссу, грязящему в деревне далекой. Либо в локацию с медузами. Либо в то место, где мне кислота мешала, но теперь уже не мешает. Либо все. Либо собирать вот эти красные штуки для DLC. Сказать, куда с ключом? Какому-то DLC, что ли? Или просто какому-то амулету мелкому? Если я там еще не был, то нет, не говори. Если это в какой-то локации, в которой я уже был, то, наверное... Если я так и так уже забыл про это место и не найду его. Кстати, уже 3 часа стрим идет. Надо опять глянуть, что там по свету. Ты пока говори. Так, если ничего не поменяется, то у нас остается где-то полчаса. Или даже меньше. Так что новую локацию мы уже, наверное, не успеем посмотреть, к сожалению. Походу, разве что только этот ключ и сможем глянуть. Проход правее скамейки, что ниже и правее. Так, давай быстро. Пока у нас еще полчаса есть. Мотаемся туда. Потому что больше мы, возможно, и не успеем. Разве что, если ничего не поменяется. Лавочка, оливка, лавочка. Так. Вот тут где-то. А, вот, кажется, вижу, понял, да. На карте увидел проход, в котором я еще не был. А, не-не-не-не-не. Я вспомнил, там же были закрытые двери просто. Я перепутал. Пардон. Обратно. Я думал, ты об этом месте, но я вспомнил, там просто двери были. С другой локации, скорее всего. Там лифт был. Лифт. Тут лифтов много. Вот этот. Где-то тут. На карте дверь нарисована. На карте дверь нарисована. Не, я походу не туда иду. Почти у скамейки, да блин. Как-то неудобно. Такие прям
По таким руководствованиям, таким подсказкам. Не. А как сказать? Да вот как раз именно что. Тут словами проблемно можно будет объяснять. Одно дело, когда вот тыкнул пальцем и все. Прям от самой скамейки. О, господи. Вот этот лифт. И что на нем вверх, вниз, вверх? А, вот сюда. Блин, я про эту дверь вообще забыл. Эй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Неожиданно. Существо, подсоединенное к неизвестному устройству. Смотреть поближе. Теневая душа. Быстро нажимайте кружок, чтобы высвободить более мощный дух. Ага. Это вот эти вот удары магии, которыми я дрался с боссами. Теперь она еще круче станет, походу, да? Угу. Погнали пламя соберем. Ну, разве что мы еще только их, наверное, успеем. Больше мы не успеем ничего сделать, скорее всего. Так. Где они там? Это в Грязьмут. Это туда. Поехали. Кинертоп. Кинертоп. Ку. Тебе ку. Ты прям почти под конец зашел. Возможно. Не факт, конечно. Не факт, не факт.
Ну, скорее всего. Под конец. Не прямо сейчас, конечно, но где-то минут 20, наверное. Как тебе Hollow Knight? По моему мнению, топ. Мне пока тоже топ. Согласен с твоим мнением пока. Блин, я надеюсь, с этим боссом не надо будет драться прям где-то вот этих вот неудобных паркурных местах. Я не понимаю, он говорит салат, салют, майоп. Салат. Майоп. Салат. Блин, по нему фиг ударишь. Была бы магия еще. Во. Всё. Второй есть. Ой, не сюда. Не сюда, не сюда, не сюда, не сюда. Будешь спидранить Hollow Knight или нет? Не. Я даже вообще не планирую ни на какие там 113% проходить. На все достижения. Сколько пройдется, сколько пройдется. Так. И сейчас туда, понятно. Он говорит, по-моему, салам. По-моему, салат. Салют, салам, салат. Его одной магией почти и убил. Ладно, будем не экономить, значит. Ну, Грим один из сложнейших боссов. Это разве что на следующем стриме, и то не факт.
Не знаю, попал, не попал. А ёп. Салат. А вот. Вот это обидно сейчас было. Вот опять он подлетел. Отлично. Все 3 собраны. Я так понимаю, осталось только вернуться в тот шалаш. И либо сразу будет босс, либо нет. Но в любом случае мы вот это все собрали. Я наполовину казах и слышу салам, и наполовину русский. Ага. В этой игре проценты контент. Тут 100 тухлых яиц, не надо искать для 112%. Ну, хоть на этом спасибо. Поговори с ним не сразу. Кем? В палатке там? Ну, это уже как минимум на следующем стриме, и то не уверен. Так, у нас осталось 20 минут, значит, будем закругляться, скорее всего, сейчас. Больше мы ничего уже не успеем, походу. Итак, на следующий раз у нас котлован, босс. И, может, не только босс. Локация с медузами, наконец-то, боже мой, эту локацию с медузами уже 5-й стрим, наверное, собираемся исследовать. Потом то место с кислотой, не знаю, это та самая локация или другая. Потом... Что еще? Вот тут, я смотрю, есть какая-то локация, наверное, возле земель упокоения и городом слез. Не знаю, как туда попасть. И что еще? Стример, будешь проходить путь боли? Что это такое? Поговори с ним еще, он квест даст. Если ты не знаешь, тогда не советую. Вот и правильно, да. Мне бы хотя бы основную игру пройти. Тут никто ничего нового не скажет. Это ничего нового не сказала. Как же красиво тени пламя кружатся в танце. Понятно. Баба Гондала.
Когда пылает пламя и в разуме горит, родня внимает зову, что сквозь века летит. Или мне надо амулет одеть обязательно? Черт. Я чувствую тепло, тепло пламени, собранного вами вместе. Какой виртуозный дебют, сам воздух дрожит от нетерпения. Милое дитя, какой прекрасный труд, да возгорит твое пламя еще ярче. Великолепно, дитя выросло, теперь то уже не праздный ребенок, а смертельный соперник. Подстать сил полным опасности землям, где помощь не будет кстати. Не забывай про танец, ведь продолжается он. Ищи больше алой сущности, разбросанной вокруг нас. Как только дитя вновь наполнится пламенем, возвращайся на сцену, и мы начнем представление. Что, еще собирать? Я думал, уже сразу будет босс. Но не тут-то было, походу. Так, вижу раз. Вижу 2, где я еще даже не был. И вижу 3. Не, ну это мы уже сегодня не успеем. Оставим на следующий раз. Собирательство всех вот этих штук. Как и самого босса, наверное. Вот если я вот это все соберу, это уже точно будет босс? Или он еще мне третий раз скажет собирать? Босс будет. Ну и отлично. Тогда на следующем стриме, если все будет окей, то мы, во-первых, исследуем локацию с медузами. Во-вторых, может еще что-то где-то наткнемся и посмотрим. Потому что старые локации мы вроде везде все посмотрели. И гнездо, и стоки, и грибные пустоши, и все остальное. Остается только локация с медузами, по крайней мере, та, в которую я могу попасть уже. И вот эти штуки пособирать. Может еще где-то что-то. Так что может на следующем стриме будет этот самый босс. Может быть. В перевале можно глянуть. Не. На потом уже все оставим. Десять минут, я уже не хочу торопиться там. Бежать куда-то. Тем более мы вот прям возле лавочки стоим. Я уже сохранился, так что все на этом будет. Босс будет. Тебе помочь, что открыть локацию? Не. Не рекомендуется помогать. Тем более на сегодня уже в любом случае ничего помогать и не надо. На следующем стриме посмотрим, что там да как будет. Не, где третий огонь? Не, вот как попадем туда, когда не будет вообще куда идти, наверное, тогда и разберемся, как туда попадать. В любом случае, на сегодня все. Спасибо, что ли, всем, кто был на стриме, кто, может, смотрел его молча. Да, кто смотрел вдруг молча, в чате ничего не писал, кто в записи будет смотреть этот стрим. Особенно спасибо тем, кто в чате активничал весь стрим, кто ставил лайки там на ютубе. Всем прибольшущее спасибо. Увидимся, надеюсь, скоро. Будем продолжать. Будем грима проходить. Или как его зовут. Если что, извините.
И все на этом. Да. Всем еще раз спасибо. Спокойной ночи. Удачи и пока.